Всем привет, дорогие друзья! Вы на канале Каминдом. Меня зовут Масис, и я ведущий этого канала. Мы находимся в Нарфаминском районе, и сегодня нас ждет знакомство с испанским каминофеном брендом Lacunza. Lacunza — это испанский производитель чугунных отопительных устройств. В их модельном ряде, конечно, есть и остальные модели, но, тем не менее, они специализируются на чугуне. В сегодняшнем обзоре будет печь-камин Lacunza Tarbes, поэтому, друзья, заварите чаек, ну а мы начинаем. Перед нами, друзья, Lacunza Tarbes. Именно на этой модели, да в принципе испанцы на славу постарались перед выпуском данной печи и всего модельного ряда. Первоклассная чугунная отливка нестандартной изящной формы на ноге. Я именно подчеркну и сакцентирую ваше внимание на этом, потому что если мы копнем по всему рынку отопительных устройств, можно найти единицы производителей, кто умудряется делать из чугуна печи-камины классной нестандартной формы, потому что большинство производителей делают квадратные, прямоугольные печи, строгой формы, ни шаг влево, шаг вправо, просто не допускается, потому что из чугуна это делать сложно. И единственный, кого я знаю помимо испанцев, это французская компания Invicta. Они тоже славятся тем, что делают из чугуна потрясающие оригинальные печки разной формы, разного стиля, дизайна и разных мощностей. Вернемся к нашей печи. Значит, на примере данной печи мы можем судить о всем бренде. Lacunza специализируется на чугуне, поэтому отопительное устройство из чугуна – это их конек. И раз уж мы приступаем к обзору данной печи, давайте сразу к характеристикам, а дальше заглянем внутрь и разберем по порядку. Вес печи 145 кг, высота 850 мм, ширина 700 мм, глубина 441 мм, диаметр патрубка 150 мм, КПД печи 78%, номинальная мощность 9 кВт. Помимо интересной формы, выполненной на ноге, печь напичкана всеми современными опциями. Давайте по порядку. Во-первых, начнем с того, что у печи имеется сменный выход патрубка, то есть его можно подключить как назад, сзади можно будет посмотреть, пластина специальная, так и наверх, как на данном объекте. Помимо всего этого, у печи предусмотрен приточный патрубок воздуха, он находится за ножкой, сзади, в нижней части, диаметр приточного патрубка 80 мм. Двигаемся дальше. Давайте заглянем в топочную камеру. И хотел сказать по классике, но нет, это не по классике. Значит, топочная камера у нас футирована вермикулитом. Вермикулит точно так же импортного качества. Качество можно определить, в принципе, по визуальному осмотру. Есть вермикулит отечественный и есть импортный тоже различных стран производства. И вот по поверхности, то есть насколько она гладкая поверхность, насколько мелкие фракции использованы для изготовления данной детали, можно смело судить о качестве изделия. Но даже если мы визуально не можем разобраться, какого качества вермикулит, он покажет себя в деле, когда будет работать камин, и мы сможем понять, насколько хорошо вермикулит выполняет свою функцию. Итак, основание у нас выполнено из двух чугунных пластин. Оно же является колосником. На основании можно увидеть щелевидные отверстия маленького размера, но по всему периметру, от левого до правого края. То есть это нам обеспечит равномерную подачу воздуха во время горения. То есть огонь и интенсивное горение не будет сконцентрировано в центре, как это делают, точнее, как это бывает у большинства европейских, не только европейских производителей, когда колосник прямоугольной или квадратной формы ставят в центр, а по краям у нас ничего нигде не поступает, кроме вторичного дожига или опции чистое стекло, если оно есть. Итак, к опциям. Значит, у нас на задней стенке прям по всей ширине представлены отверстия на вермикулите. Это наш вторичный дожиг. Соответственно, опция вторичного дожига у нас имеется. Дальше, если мы посмотрим верхнюю часть, вот мы можем увидеть щелевидное отверстие. Это у нас как раз таки опция обдува стекла или опция чистое стекло, каждый по-разному называет. И основная подача кислорода, которая у нас как раз таки будет осуществляться через колосник. То есть 3 опции, все 3 эти подачи регулируются буквально одной регулировкой. То есть, несмотря на то, что у нас многофункциональная печь,
Регулировка всего одна, находится в нижней части под дверцей. И, соответственно, когда нам нужно регулировать камин в различные положения, данная регулировка отвечает за подачу всех 3 воздушных каналов и сама, можно сказать, что умным способом контролирует все эти воздушные потоки и создает нам красивую картинку, либо интенсивное горение, в зависимости от того, что нам нужно. Давайте, друзья, еще покажу вам зольный ящик. Он находится в нижней части, спрятан, ну, как обычно, небольшой высоты, чтобы не сильно увеличивало объем самой печи. И как принято это делать из оцинковки. Вот. Ничего здесь удивительного или там сверхкрутого нет. Самый обычный распространенный зольный ящик. Вот. Есть главная особенность данной печи, точнее не главная особенность, а то, на что стоит обязательно обратить ваше внимание. Печь полностью чугунная, но несмотря на все это, у нас внутренняя камера, топочная камера печи футирована полностью вермикулитом, кроме основания. Основание из чугуна. И пламя-гаситель, который состоит из 2 пластин, точно так же выполнено из вермикулита. Таким образом, мы о вермикулите поговорим чуть позже, когда я затоплю камин. Вот. Ну, собственно, мы все детали изучили. Совсем забыл. То, откуда будет, как говорится, разлетаться лучистый жар. Наше стекло, во-первых, оно широкой горизонтальной ориентации. Обзор большой не только потому, что большая ширина, но и у нас стекло не прямое, а изогнутое. Это тоже одна прикольная особенность данного камина, потому что за счет изогнутой формы стекла нам начинает казаться, что обзор у печи больше. И действительно так и будет. Тем более у нас печь стоит в углу, почти на все 90 градусов нашего обзора, то есть все помещение будет доступно для нашего обзора к нашему камину. Помимо всего этого, у камина ручка находится в нижней части, точно так же она чугунная, соответственно, греться будет очень сильно, без перчатки нам не обойтись. Внутренняя часть, соответственно, корпуса двери у нас уложена уплотнительным шнуром большого сечения. За счет этого мы сможем обеспечить плотное прилегание и герметичность в процессе горения. И дверной механизм состоит из 2, можно сказать, что крючков в нижней и верхней части, чтобы обеспечить плотное и правильное прилегание, чтобы у нас не было перекоса в оси. Итак, давайте приступать к розжигу, посмотрим, на что способна эта печь. Друзья, вот мы только что разожгли камин, дверь открыта нараспашку, мы даже не тратили время, чтобы прогреть дымоход. Тяга естественная, настолько хорошая, что при открытой двери вообще ничего не валит в помещение. Это очень хорошо. У нас здесь вертикальный дымоход целых, по-моему, 3,5 метра. 4,5 метра. И вот посмотрите, какая потрясающая тяга. Несмотря на то, что у нас отбойник направлен так, что пламя обходит вот почти прямо вот за этой чугунной пластиной. То есть почти что подбирается к выходу из топочной камеры, но делает загиб и уходит в нашу трубу. Так, давайте теперь закроем дверцу, потому что открытым топить не рекомендуется, это небезопасно. И подождем немного времени, камин разгорится, и мы уже приступим к его тест-драйву. И вы скажете, это разве камин? Ну что это такое, а? Все покрылось сажей. Но, друзья, давайте немного подождем. И я уверен, вот эта вся сажа, копоть, она очистится. Потому что при первой растопке, я навалил нормально дров, больше, чем 2/3 камеры. Специально, чтобы посмотреть, как, во-первых, у нас запачкается стекло и как оно очистится. Потому что основную часть времени мы будем подкидывать по 1, по 2 полежка на готовую угольную подушку и смотреть, как красиво горит. Но я с вами соглашусь, сейчас это некрасиво. Сейчас пока что все в копоти. Поэтому подождем немного и вернемся к нашему кадру. Итак, друзья, камин разгорелся, полностью чугун прогрелся.
В отличие от каминов, которые не имеют внутри футировки из вермикулита, то есть чисто чугунные печи, такие набирают температуру быстрее. В силу того, что здесь у нас стоял вермикулит, большая часть чугуна не могла прогреться полноценно, потому что не было прямого контакта с огнем, и он прогревался за счет того, что у нас металл все-таки теплопроводный, и вот те нагретые участки постепенно передавали тепло к остальным элементам. И второе — это воздушный это поток дымовых газов, обходя все участки, тоже передавал тепло чугуну. Ну, таким образом у нас ушло порядка, наверное, 40-45 минут на то, чтобы прогрелся чугун. И это мы держали в интенсивном режиме, чтобы как можно скорее вывести на рабочий режим наш камин. Итак, печь-камин уже сейчас в рабочем режиме, прогрелся полностью. Все элементы чугуна горячие. Вот. Важное замечание, вот ручка. Мы тут с коллегами начали обсуждать, что ручка будет, точнее, я стал утверждать, что ручка будет горячей, потому что ручка тоже чугунная, но несмотря на все это, ручка, она смещена от топочной камеры сильно вниз и находится в самой нижней части и ни с чем практически не контактирует, за счет чего она слегка теплая, но при этом все равно представляет собой опасность, потому что рядом более нагретые элементы, поэтому всегда пользуйтесь ручкой. Вернемся к нашему камину. Камин прогрет. Давайте смотреть вообще, как работают себя, как ведут регулировки. По стеклу вы можете понять, что мы его запачкали, когда растапливали, но сейчас оно полностью очистилось. Ну, почти. Есть к чему придраться, есть вот в углах небольшие участки, которые остались еще в копоти. Но они тоже очистятся, просто мы не будем ждать этого момента. Мы приступим к нашим тестам. Одна регулировка. В нижней части у нас у камина имеется 3 виски. Маленькая, средняя и самая высокая. Интуитивно можно понять, что камин, соответственно, регулируется в левое положение. Регулировка — это, можно сказать, что длительное горение, а в правом положении это интенсивное. Ну и давайте посмотрим. Вот сейчас я перевел регулировку в режим интенсивного горения. У нас здесь 2 полежка на угольной подушке. Ну и можно заметить, что у нас как бы стало горение обильным. Потребуется немного времени, чтобы мы получили пиковое состояние, то есть самый такой интенсивный момент. Вот, поэтому пламени достаточно, горит все это быстро, видны вихри на задней стенке вторичного дожига, ну то есть все опции пока что работают. Давайте посмотрим, как у нас меняется горение при переводе в различные положения. Давайте мы сейчас переведем и будем смотреть. Вот. Обратите внимание, я сейчас еще до конца не довел. Вот какое-то полузатухающее состояние, где мы можем заметить, что скорость горения, скорость языков пламени замедлилась и больше стала выражаться в вихре, больше стали быть видны вихри на задней стенке. Давайте еще подкручу. Вот, это вообще прекрасно. Горит прям супер медленно, горит. В основном работает вторичный дожиг. Если мы посмотрим на основание, на колосник, там уже основные, скажем так, угольки не подсвечиваются ярко, соответственно, через колосник практически минимизирована подача кислорода. Работает только чистое стекло и вторичный дожиг. И как это красиво и медленно горит. Практически со всех отверстий пьет медленно вихрь. Давайте-ка еще чуть-чуть поиграем. Ну вообще красота. Камин очень чутко реагирует на снижение интенсивности. Очень классно регулируется. Прям давайте-ка до конца добьем. Сейчас мы получили режим длительного горения. Горение практически не происходит, ну то есть сведено до минимума. Здесь у нас время от времени, можно заметить, появляются небольшие вихри на задней стенке и небольшой язычок пламени на самих поленьях. Горит это красиво, горит медленно. На таком режиме нам буквально вот одно полежко, которое мы закинули, хватит на час-полтора. Это вот, чтобы вы понимали, насколько может хватить, если вы будете растягивать на весь день. К слову о печи самой. Печь у нас 9 киловатт номинальной мощности, поэтому она 90 квадратов загородный дом.
с высотой потолков 2,5 метра просто за глаза протопят, потому что это номинальная мощность, а когда мы растапливаем, там гораздо больше энергии выделяется. Вот, соответственно, с точки зрения энергоэффективности она достаточно неплохая, мощности хватит на подавляющую часть загородных домов, потому что большинство домов строятся небольшой площади, там, до 80 квадратов, как правило. Вот есть дома, где, конечно, и больше, но никто не отменял еще альтернативные источники тепла, такие как конвекторы, газовое отопление, электрические котлы. Ну, что я об этом рассказываю. Давайте вернемся к камину и посмотрим, как в обратном положении работают регулировки. Мне стоит буквально немного перевести, и можно заметить, как также чутко меняется горение в нашей топочной камере. Самая большая заслуга на самом деле регулировки в том, что я об этом уже ранее говорил, норвежцы, Довры, они были, наверное, первыми, кто разработал регулировку, которая имеет длинный ход ручки, за счет чего вы можете более точно, более ювелирно выставить режим горения, и, соответственно, вы в моменте можете ощутить, как сказать, вы можете понять, насколько эффективно и как меняется пламя от каждого, я не знаю, там небольшого смещения вашей руки, я имею в виду регулировки. Вот. Понятное дело, что если я сейчас переведу в крайне правое положение, то есть в интенсивное горение, горение моментально не начнется, это уже особенность работы любого камина, что в интенсив камину нужно время, потому что даже если мы много кислорода туда нагоним, пламя не разгорится так быстро. Но пока я с вами говорю, вы сможете увидеть, как за моей спиной или рядом со мной горение становится все больше, огня больше, скорость горения выше и так далее. А вот в обратном положении это целое удовольствие, когда мы находим какую-то точку, когда добиваемся просто максимально красивого горения. Я сейчас с вами попытаюсь выставить. В принципе, мне уже нравится, как медленно горит камин, но можно еще поиграться и получить тоже оригинальную ситуацию. Вот сейчас буквально пару небольших штрихов, и мы получим... Но главное не переборщить. Вот, оставлю вот так. Горит достаточно красиво. При этом выделяется тепла очень много. По крайней мере, мне рядом с камином очень жарко. Ну, не будем обо мне. Давайте вернемся к камину. Вот сколько бы я ни вращал регулировки туда-сюда, я убедился в том, что а. регулируется очень круто, б. длинный ход ручки позволяет очень четко поймать тот режим горения, который вам больше всего понравится. Поэтому камин герметичный, он регулируется классно, горит красиво, и зачастую это заслуга вермикулита, который находится у нас внутри. Именно благодаря этому вермикулиту мы получаем красивое чистое горение, мы получаем чистое стекло, которое остается, как вы поняли и как заметили, неизменным практически на всех этапах горения, кроме розжига. Когда мы в интенсиве топим камин, и особенно если мы заложили много дров, пламени буквально некуда деваться, и оно так или иначе контактирует с нашим стеклом. Оно бьется об стекло и только потом уходит через щели по дымовым каналам, то есть через дымоход на улицу. Но вот в процессе горения, когда пламени очень много, оно так или иначе будет касаться стекла и коптить его. Оно закоптит всю поверхность стекла, но когда мы стабилизируем горение, я имею в виду, у нас объем пламени уменьшится до того размера, чтобы оно не было перенасыщенным, оно начнет очищать наше стекло. В принципе, что и произошло. Стекло, процентов на 90 чистое, остальное потом уже сами мы обслужим, почистим. Вот. Из недостатков, которые я обнаружил, пока мы с вами топим, колосниковая решетка имеет маленькие щели, за счет чего зола, которая образуется на основании, она не ссыпается, она как-то забивается и все, и не уходит зола. Поэтому здесь вот единственный, наверное, вопрос к производителю. Вот эти щели на колосниковой решетке, они маленькие. Может, он так и предусматривал. В общем, основная часть золы забивается и начинает скапливаться здесь. И получается так, что здесь у нас куча золы, а зольный ящик пустой. Вот. Может быть, с этим что-то можно сделать. По большому счету, это не критично, потому что
если мы сравним вот этот недостаток и сравним то, что мы, в принципе, какую функциональность получаем, испанцы очередной раз нам показали, что это не единственный испанский производитель, который очень круто научился работать с воздушными каналами, делать настолько управляемым и настолько, так сказать, манипулируемым пламя. Вдобавок можно привести как пример это Рокал, это премиальный испанский бренд каминов, и можно еще привести в пример Panadera. Вот, к Panadera у меня есть небольшие вопросы по удалению дыма, но тем не менее они точно так же очень круто регулируются, красиво, медленно горят. И есть предположение, что они все между собой тесно общаются, потому что разработать технологичный камин, который очень классно работает, чутко меняет положение регулировок и при этом остается еще эффективным отопительным прибором, это нужно уметь. Давайте подведем итоги, друзья. На данном обзоре у нас печь-камин Lacunza Tarbes. Это флагман, наверное, в их ассортименте. У них достаточно большой ассортимент, в принципе, чугунных печей, каминов, отопительных устройств, я имею в виду топок. Они еще делают и стальные печи-камины, но специализируются все-таки на чугуне. И вот если мы говорим про испанское производство, они сильны во многом. Как вы уже заметили, интересная первоклассная отливка чугуна, это интересная форма, это сразу же приступаем, это технологичное, красивое горение, очень герметичная топочная дверца, за счет чего мы получаем очень удобную, во-первых, регулировку, которая отвечает за все подачи воздуха. Не нужно пользоваться там различными другими задвижками. И одной регулировкой мы достигаем такую, то есть получаем такую красивую картинку за стеклом. При этом она очень чутко, классно регулируется. Опции достаточно неплохо работают. Я сейчас про опцию чистое стекло. Длительное горение, пожалуйста, перед вами. Вот, интенсив тоже неплохой. В целом, по его техническим характеристикам вопросов вообще нет. Так, испанцы полностью соответствуют ожиданиям и даже превзошли по части именно очистки стекла и регулировки. Я думал, что там будет, она, как сказать, потупее будет реагировать на смену положений. Но, тем не менее, она превзошла мои ожидания по регулировке, по горению. Вот. Остались небольшие вопросы, это вот касательно колосника, то что зола почему-то она не уходит, не ссыпается, потому что она не выгорает полностью в труху, и, соответственно, зольный ящик не заполняется. Это единственный недостаток, но это мы можем решить с легкостью, когда камин потух, погас, ну, своими руками собирать, ну, либо купите промышленный пылесос и собирайте золу более комфортным способом. Что касается остальных элементов камина, я имею в виду эстетический внешний вид и его особенность того, что там внутри все-таки находится не чугун, а вермикулит, тоже дают о себе знать. Потому что мы бы не добились такого красивого горения, если бы у нас там была чугунная футировка. Потому что чугун, он впитывает много тепла в себя и не позволяет, то есть не дает возможности нашему горению иметь стабильную температуру, именно высокую стабильную температуру, за счет чего вся сажа будет разрушаться. Поэтому со всех аспектов, какие бы мы сейчас ни рассматривали, камин полноценный, крутой и высококонкурентный на российском рынке. Да, единственный недостаток – это у нас цена. В силу того, что это все-таки привезено из Испании, есть различные, скажем так, в стоимость камина заложена и его логистика, и все пошлины, но и эта цена в валюте. Соответственно, на сегодняшний день такой камин порядка 240 тысяч, по-моему. Вот. Но я выведу на экран, чтобы вы понимали, сколько на сегодня стоит такая конфетка. Да, это однозначно хорошее отопительное устройство, которое не стыдно будет посоветовать потребителю. Он будет получать удовольствие от пользования таким камином. Ну, не только будет получать удовольствие, но и получать тепло. Он прогреет. Например, в данном доме у заказчика зимой, именно этой зимой, возникла проблема, 4 дня отсутствовало электричество. И этот камин справился со своей задачей, он прогрел дом, здесь чуть больше, по-моему, 80 квадратов.
и этот дом был в тепле. По крайней мере, здесь нет градусника, но хозяин дома сказал, что именно по ощущениям было очень комфортно. То есть 24 градуса мы, наверное, получили. Собственно, сейчас у нас межсезонье, и этот камин здесь поднял температуру существенно. Было градусов 10, наверное, 12, сейчас порядка 20. Здесь рядом вообще около 30, потому что мне жарко. Ну что ж, друзья, я очень много его нахваливаю, не потому что мне кто-то заплатил за это, а потому что это реально хороший камин, который не стыдно порекомендовать. Вот. Я, собственно, по горению в своем личном рейтинге ставлю этот камин, наверное, на топ-5 красиво горящих каминов. Я еще для себя, конечно, не нарисовал все остальные позиции, но он точно входит в топ по красивому горению и по чистому стеклу. Цена высокая, но вы, по крайней мере, знаете, за что вы платите эту цену. Помимо всего этого, в комплекте с камином есть перчатка специальная и баллончик краски для того, чтобы мало ли есть что подкрасить со временем. Ну а на этом, друзья, наш обзор подошел к концу. Если у вас остались вопросы по данному камину или есть свои предложения, пишите в комментариях, я обязательно на них отвечу. А также не забывайте подписываться на наш канал, ставить лайки, нажимать на колокольчик, чтобы не пропустить следующие наши выпуски. Ну а я с вами прощаюсь, ведущий канала Камин-Дом Асис. Камин-Дом. Здесь говорят правду о каминах.